Марина Цветаева, колдунья. Я Эва, и страсти мои велики. Вся жизнь моя страстная дрожь. Глаза у меня огоньки, угольки, а волосы спелая рожь. И тянутся к ним из хлебов васильки. Загадочный век мой хорош. Видал ли ты эльфов в полночную тьму сквозь дым лиловатый костра? Звенящих монет от тебя не возьму. Я призрачных эльфов сестра. А если забросишь колдунью в тюрьму, то гибель в неволе быстра. Ты рыцарь, ты смелый, твой голос ручей с утеса, стремящийся вниз. От глаз моих темных, от дерзких речей к невесте любимой вернись. Я Эва, как ветер, а ветер ничей. Я сон твой, о, рыцарь, проснись. Аббаты, свершая полночный дозор, сказали, закрой свою дверь, безумный колдунье, чречи позор. Колдунья лукава, как зверь. Быть может и правда, но темен мой взор, я тайна. Тайному верь. В чем грех мой, что в церкви слезам не учусь, смеясь наяву и во сне? Поверь мне, я смехом от боли лечусь, и в смехе не радостно мне. Прощай же, мой рыцарь, я в небо мчусь. Спасибо.